«Барбарные вечера вблизи диканки. Это мюзикл, можно сказать, который соединяется музыканты, театралы, при этом идет соединение не просто, как сказать, по сценарию и так далее. Мы проработали соединение прошлого, то есть это традиции какие-то соединения современности. У нас шоу, барабаны. Выступает несколько там э, ну, лучшие коллективы, можно сказать, барабанщиков. Э, Нитмамены, годабата э, Ну, тут целый список, готовых вот, показать вот, сценарий, который мы готовили. У нас есть свой режиссер, даже э, Ульяна. остались по Гоголю. Это Оксана Вакула. Есть и черт у нас, который прыгает и крадет луну. А, сами музыканты, они собираются, как бы, они подчеркивают весь сюжет. То есть черти выпекают, танцуют африканские танцы. Джасурия выходит, подчеркивает метель. Запорожские казаки тоже, кстати, приехали в Запорожье специально с тугумбасами, чтобы поиграть сегодня на сцене. Капуэра показала свои боевые, можно сказать, искусства. Як добрих людей та чесних християн на блуг підучого. Ой, відпусти мене в акулу. Ой, відпусти все, що не забажаєш все для тебе зроблю. Ой, змилуйся мою душу, відпусти на покояні є. А неси мене як так на собі. У небо до цариці! А що? Ой! А що це у вас, моя великолепна соло? Як що? Да? Да. Эх, эх, эх. Ох, баба, черт, баба. Вот это черт, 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 черт. Да. черт пацук. Как же без пацука? Как Кто, же... кто? Почему? Пацук.